Рано или поздно каждый человек сталкивается в своей жизни с событиями, последствия которых оставляют неизгладимый след в душе. Чаще всего они имеют логичное объяснение, но встречаются и такие, которые не поддаются здравому смыслу и выглядят как настоящее чудо. Так произошло и в нашей истории. Случилось это в глухих дебрях Алтайского края, где леса полны даров, и всякий желающий может ими насладиться. В жаркий июньский день жительница одного из окрестных поселков отправилась за ягодами в ближайший лес. Лето, горячая пора для сбора малины, черники и дикой вишни. Девушка бывала здесь сотни раз и знала эти места, как свои 5 пальцев, поэтому она без опаски продвигалась вглубь леса. Ягода становилась крупнее, и собирать ее было сплошным удовольствием. Сладкий вкус малины привлек великое множество насекомых, которые назойливо сновали над той ском, в которой девушка собирала ягоды. Когда она опустила горсть черники в лукошко, то руку пронзила острая боль, которая с каждой секундой становилась сильнее. Ощущения были такими, словно в кисть вонзили раскаленную иглу и проворачивали, проверяя на прочность. Девушка вдруг поняла, что ей становится нехорошо, и связано это с пчелиным укусом. Голова кружилась, а в глазах появилась белая пелена. В какой-то момент девушка ощутила, что сознание заволокло пучиной боли. Устав от бесплодных попыток справиться с дурнотой, она рухнула без чувств на пожухлую прошлогоднюю траву. Видимо, укус пчелы вызвал у девушки аллергическую реакцию, которая при несвоевременно оказанной помощи способна лишить жизни. Она лежала неподвижно и едва дыша, и наверняка умерла бы, не появись на арене новый участник этой драмы. Из кустов ивника на полянку вышел громадный волк. Зверь не спеша подошел к девушке и обнюхал. Хищник наблюдал за ней давно, но так как волки почитают обходить людей стороной, ему еще не приходилось быть так близко к человеку. Почему девушка вызывала у волка такой интерес, она не знала. Возможно, зверю нравился ее мелодичный голос, а может, исходящий от нее запах с примесью хлеба и парного молока. В тот момент серого бродягу разбирало любопытство, толкнувшее его на отчаянный шаг. Волку было невдомек, почему девушка лежит неподвижно. Обнюхав ее, хищник пришел к выводу, что она мертва, и поступил так, как поступал при виде погибших сородичей. Волк поднял голову и протяжно завыл, оповещая округу о своем присутствии. Неподалеку охотник проверял селки на зайцев. Мужчина давно не видел в этих краях волков, и наглость серого хищника возмутила его до глубины души. Скинув двухстволку, охотник поспешил к источнику звука. Обнаружив волка, он взял его на прицел, поначалу даже не увидев лежащую в траве девушку. Но когда человек подошел ближе, то изумленно ахнул и, бросив ружье на землю, во мгновение ока оказался рядом с телом незадачливой охотницы за ягодами. Девушка еще дышала, и ей срочно требовалась помощь. Мужчина, взяв бедняжку на руки, быстрым шагом направился в сторону поселка. К местному фельдшеру охотник успел вовремя. Врач сразу же разобрался, в чем дело, и сделал пострадавший укол, который помог ей остаться в живых. Через пару дней она полностью оправилась от укуса пчелы и чувствовала себя превосходно. Охотник после того случая убрал капканы и засыпал волчьи ямы землей. Волков с тех пор в лесном краю не видели. Трудно сказать, что это было, божий промысел или волчье милосердие, решать, конечно, вам, друзья, а мы в очередной раз убедились, что чудесам всегда найдется место в нашей жизни. Если вам понравилась эта удивительная история, ставьте лайк, пишите свои комментарии и делитесь этим видео со своими друзьями. Всем пока!